в эту осеннюю-зимнюю сказку всегда хочется согреться. Но что делать, если на улице мокрый-мокрый снег, и вы хотите разжечь огонь? Это видео будет записано специально для вас. Мы вас обучим, как выживать в любой ситуации и быть сытым, согретым и прекрасным, как я. Ну что, разводим? Да, тут только такое дело. Все мокро. Как быть? Да Чем? никак, это уже никуда не идет, понимаешь? А что делать? Но есть же способ у тебя. Мы же сегодня видео как раз про это снимаем, да? Дорогие друзья, совет на $1 000 000. Вам, грубо говоря, все, что нужно, это ножик и спичечки. Дома есть у каждого. Ну и фирменное, как все-таки развести огонь в самом мокром лесу. Все, господа, достаточно просто. Вам всего лишь нужно немного дерева сухого. Вот и все. Рубрика выживания в лесу вместе с валежниками. Все гениально просто. В общем, сам процесс он не сильно сложный. Тут самое главное по технике альфа-лесника. Что это у тебя такое на руках? Перчатки. В них просто как-то лучше. В общем, по технике альфа-лесника нужно поступательными движениями колотушечкой бить по обуху ножа. Тем самым расщепляя волокна, то есть сплитить их, сплит. Предзавершающий этап. Очищаем место, где мы будем добывать наш огонь. Берем осколок черепа древнего мамонта, кладем его, немного отряхиваем от влаги. Ну и все. Сейчас наши сухие заготовленные дрова будут готовы. И вы уже научитесь наконец-то добывать огонь в мокром лесу. Ну, смотрите, у вас есть два пути. Ну, на самом деле их больше, но основных два пути. Хотя еще тут где-то должна быть зажигалка. Но зажигалка это механический инструмент, поэтому мы не будем ей пользоваться. И для чего нужно это? Это нужно для того, чтобы пользоваться. Ну, фактически это так и есть. И это для того, чтобы просто сходить вечером. Встань мне за спину. Снимаешь? Да. Вот и все. Сегодня мы вас научили разводить огонь в самом влажном лесу.